Здравствуйте, уважаемые водномоторники и же с ними сочувствующие. Непростительно долго я не делал роликов про хаусбот, но наконец я добрался до Нагатинского затона, где, собственно, сейчас и базируется хаусбот моего друга Александра. В Капотне яхт-клуб полностью аннулировали, там власти Москвы делают парк, а здесь Нагатинский затон, стоят огромные корабли. Вот сейчас можете видеть. Такой вот здесь яхт-клуб остался. Можно дойти отсюда даже до Кремля, о чем Александр, собственно, нам потом расскажет. Но сейчас проследуем на корабль. В принципе, все уже почти, я так понял, доделано до совершенства на этой лодке. Все, пойдем в гости. Так. Ну, что бросается сразу в глаза? Наличие флага, наличие тента над верхней палубой. Вот. Отличный из нержавеющей стали якорь на 15 килограмм. Так, опять же сделаны наконец-таки номера. Все как положено. Вот, видим мы, что из нержавейки название судна прикреплено. Посмотрим, что у нас сзади. Ну, наш добрый знакомый Suzuki 70 четырехтактный двигатель. Все чистенько, аккуратно. Пойдем внутрь. Друзья, взял я в руки свой новый телефон, в котором есть камера с широким углом обзора. И думаю, что на самом судне снимать, конечно, лучше с него. Вот сейчас посмотрим, что из этого выйдет. Вот Александр. Александр, здравствуйте. Здравствуйте, я сегодня, вот видите? Да. Здравствуйте. Давно вас не было у нас. Да. Так, мой палец немножко попал в камеру, но извиняюсь. Сколько уже? Сахара? Парочку можно. Я сегодня просто за капитана, за кока, за матроса. Судовладельцы в России, они такие. Они за все. Так, ну что, друзья, пока Александр готовит кофе, можно сделать обзор, вот, воспользуясь широкоугольной камерой моего телефона. Не знаю, как это будет потом при монтаже все сделано, я думаю, оцените плюсы, минусы. Что внутреннее убранство мы видим, конечно, доведено до совершенства. О, появился картплоттер, да? Или это просто картплоттер, да? Ну, это как карта отдельно. Угу. Ну, простенько, но то, что нужно. И холод, то есть, соответственно... Самое главное, глубину он показывает. Да. А впереди прикрепил? Да. А, впереди. Но когда идешь, нужно чуть пониже его пустить. Не рассчитал. Угу. Но это все в сравнении познается. Ну да, согласен. В процессе эксплуатации. Так, ну что, сейчас мы кофейную паузу выдержим. И потом будем показывать технические все дела. Итак, друзья, мы попили кофе с Александром. И сейчас будем смотреть все поэтапно. Александр нам будет рассказывать, что здесь сделано, что как здесь устроено. Потому что крайний раз я был здесь на борту этого судна чудесного в апреле, когда Александр делал до спуска на воду еще отбойник воды перед моторной плитой, перед трансовой плитой. Сейчас кусочек я поставлю. У меня есть видеокадры, когда мы на майские праздники ходили. Я заснял, как это работает в воде. Сейчас вы это увидите. А после сразу будем смотреть, что здесь интересного. В том, как Александр сделал поддон перед мотором. Значит, вот сейчас будет возможность у вас посмотреть, как он работает. Все удалось на славу. Вода туда действительно не попадает. Мотор стал более управляемым. Вернее, сам плавучий дом стал более управляемым. Видимо, мотор уже не хватает воздух. В общем, вода его обтекает так, как надо. Вот эта конструкция. Видим, здесь она используется уже как некий склад мусора, ну и вторичных материалов, там бензин лишний. Все здорово. Все сухо. Рассекает воду как надо.
Так, Александр, с чего начнем? С энергоустановки. Ну да, это солнечные батареи, аккумуляторы. Так, ну вот этап установки этой аппаратуры мы видели в предыдущих моих Это было роликах. ровно год назад. Да, ровно год назад. Значит, что хочет Александр сказать? Что все удалось, да? Все работает. Все работает, все проверено. То есть автономность обеспечивается Автономно мы уже живем с апреля. с апреля. С Во как. апреля месяца, то есть пользуемся болгаркой, Угу. шуруповертами, циркулярками, все это работает. Все. Полностью заряжен, кстати, сейчас. Угу. Здесь циферки такие. Так, да, сейчас посмотрим. Это ночной режим. 220 вольт, 26,7. Ну, 28 полностью вообще. Инвертор на сколько мощность вообще он выдает по максималке? 3,5 киловатт, по-моему, да? По-моему, да, 3,5. 3 киловатт. 3 киловатта. Ага. Так, Ну, ну и он два. справляется вполне. То есть Две. холодильник, телевизор, бойлер. Ну, а холодильник, телевизор это вообще... Бойлер, насос. Да, вот самое главное, бойлер-насос. Такие мощности. Да, даже если и болгарку, Ну, если это вообще подработать без проблем, что-то. да. Ну, супер. Циркулярка. Вон там вот огромный такой охлаждающий этот блок. Мощность, Он же которая... является предохранителем Он же насоса. предохранитель, да. Так, ну вот такая вот современная электрика-электроника, да? Так, ну вот, собственно, сам холодильник, на который все это дело работает. Посмотрим, ну, заглянем. Все, холодильник присутствует. Ну, здесь газовый баллон. В конце. Угу. А, вон он, газовый баллон. Сейчас я покажу. За бутылками вина спрятался газовый баллон. То есть от него работает было уже Ну, соответственно, привычный. здесь чашки, тарелки. Угу. Так, давление воды проверим. Давление воды как дома. Угу. Так, а откуда она подается? В данный Сейчас. момент городская вода, она Угу. со шланга. А, со шланга. Нет, а вот установка. Установка вот. Да, давайте посмотрим установку. Так, Свет включу сейчас. ага. Так, бойлер литров на 20, да, получается? Бойлер 10 литров. 10 его литров. вполне хватает, чтобы помыться, помыть посуду. Угу. Ну, здесь не, Даже в прохладную как говорится, погоду. не до Насосная жиру, да, здесь. станция. Лучше энергию Это сберечь. трубы для будущей печки отопительной. Мгм. Но это в следующем А. видео уже. Все, в следующем этапе, да. Здесь, значит, вот береговая вода. И потом переключаешь на Угу. бак, А вот бак, который, да, бак чистой воды, как бы соответственно, бортовой. включаешь насос, и он уже, как бы, А, ну вот, видите, когда да? идешь, он работает. Вот этот кран, соответственно, открыт сейчас, это береговая идет, перекрыта это. Заполнять бак также можно с берегового, прямо отсюда. Угу. Душевая. Душевая тут. Так, дайте мне пролететь. Вдвоем тесно будет. Так, вот вывод душевой вниз мы видели в апреле, когда на кильблоках стоял. Ну что, биотуалет и душевая. Ну, все сделано супер, на уровне, как говорится, любая хозяйка в своей квартире позавидует. Так, здесь досочка, да? Это, да, это Да. доска, это, понимаешь? Да-да-да, снимаю. Ага. Все, отличненько. Это у нас адамово дерево называется. Оно очень легкое. То есть А, есть абаш. Да. Ты рассказывал, там задний у тебя да, бак да. прикрытым. Так, это ну ладно. абаш, а это, Это адамово это дерево. адамово дерево, оно легче, чем абаш. И крепче. Угу. Все, идем дальше. Что нам еще Александр покажет? Ну, дальше у нас детская комната, каюта. Угу. Вот, уютненько. А, это пуфики от лежаков. Так, тоже этим же деревом, да, отделано? Тут у нас Слушайте, супер вообще. вот такая еще штучка есть. Если много народа, тут нижняя часть выдвигается. Угу. И получается еще одно спальное место. Только надо матрасик положить. Ну, будем использовать вот эти пуфики. Все понятно. Так, идем дальше. Ну, это у нас шкаф. А, Еще пока не доделанный, это в процессе все здесь. гардеробная. Дизайнерское Вот, решение будет. понятно, понятно, да. Ну, мы видим там утепленные. Казан. Это мы делали плов вчера. Ну, от плова остались только одни фотографии. Так, это каюта Капитанская. капитанская, да. Капитана с супругой. Ну, что здесь? Все, солнцезащитные шторки, двуспальное место. И, собственно, есть даже сантиметров 50, да, до кровати. Да, вполне, да, да, тумбочка стоит. Да, вот тумбочка. Ну, ребят, здорово. Обогреватель сейчас. Так, а вот под лестницей. Стиральную машину. Фирменная французская. Вот
Ух ты, малютка какая. Тефаль. Да. Ну, без стиралки тут тоже никуда. Все подключена, да? Все работает. Ну, она переносится. А, переносится, да? Слив-то тут у нас Угу. Прям классное место, как говорится, под бытовой, да? Под бытовой нужно. То есть здесь будет такой сухой фен, воздух будет разгонять. Угу. Ну, по трубам по этим. Ты потом покажешь. Угу. Обязательно. Интересная штука. Так, Надеюсь, будет хорошо. сейчас, ребят, найдем кроссовки и пойдем поднимемся наверх. А пока что я покажу вот такую красоту. Здесь украшена кухня чеканкой, чеканной такой посудой. Я помню, чеканка была очень в моде в 70-е годы в Советском Союзе. Ну, в шторм она чуть-чуть гремит, это мы вчера проверили. Ну, как это, как показатель волны. Да, да. Так. И смотрите, какая уютная кроватка. Место для питомца мохнатого. Вот, как же без него на корабле. Так, вышли мы на заднюю палубу. Ну, тут все вам знакомо. Тот же Сузуки. У нас здесь появился маленький рундучок такой. Ага. А, слушай, ты закрыл, да-да-да. Запас топлива хранится. Ну вот. Все-таки Всё в вода. воде, Слушайте, да. а вода. Ну, это вода, это береговая вода, то, что дождь идет. Это дождь, да-да-да. Не, ну на ходу-то мы только что видели, как она все работает. Сейчас мы это откачаем. Я проверял просто, когда мы ходили. Электрическая, что ли? Да, Ничего себе, чудеса. чуть-чуть. Приветствую. Привет. Да, сейчас мы... Пока Александр пошел за новыми батарейками для этого насоса, чтобы выкачать жидкость, мы проследуем на второй этаж и посмотрим, что там за чудесным образом патио. Ну что, тент, как говорится, всем тентом. Тент. Мебель мы уже видели. Ага. Получается и сзади. Саша, сзади, получается, закрывается, да? Да, закрывается. Вся эта конструкция. Когда где-то стоишь, удобно делаешь, но вот получается. Получается только сзади Да, стена. вчера такой ветер был, у нас даже лежал Ну, здесь. в принципе, хватает, наверное, да, с одной стороны хотя бы. Лежачки грамотные. Катались, собираем ветер. А вот, собственно, те самые батареи, про которые я говорил, которые питают всю эту энергоустановку данного корабля. Да, ребят, современные технологии. Куда деваться? 4 штучки. Так, итак, возвращаемся на переднюю палубу, где нам продемонстрируют работу якорной лебедки. Команда. Да, готово. Отдать якорь. Отдать якорь. Ух ты! Все? Вроде легла. Вот. А как надо командовать обратно? Наверное, поднять якорь. Поднять якоря. Подожди, он как-то в другую сторону идет. Сейчас он развернется. Не хочется разворачиваться. Есть. Во. Вот это как, друзья, происходит. Ну что? Супер! Что можно сказать? Ребятки, такой вот прибор, конечно, для быта очень полезный и нужный. Опа! Колбаска-жариватель. Гриль. В шлюзе замигало давление масла, но это, оказывается, надо просто поменять масло. Да. Целостный интервал скинуть. Мотор завелся. Сейчас. Вот мы сходили вчера, да, 4 часа. Был полный бак.
Бак на 100 литров, да? Да, то есть Получается. сколько литров? 45 потратили на... Да, может поменьше даже, 40. Ну да. Не могу никак к нему привыкнуть, пока точно... Так. Не могу сказать. Совершим небольшую вылазку в окрестностях. Так, швартуемся. Отшвартовываемся, вернее. Я сейчас чуть-чуть назад сдам. Ты пойдешь, чтобы я патрульный катер не задел? А, посмотреть? Ну, да, буду. Ага. Хорошо, конечно. Такой специфический отход немножко. Тем более Ну ветер. да. Близко стоит. Тем более ветер. Все, я на корму. Забыли, А, слушай. забыли. Что, оторвался, да? Ну, ничего страшного. Блин, ребятки. Мы забыли шланг воды. Что там, порвалась, наверное? Ну ладно, это мелочь. Вот такими маневрами отходим. Главное не задеть другие суда. Ну, а тут вот город Москва, понимаешь. А тут мы идем. А, забыли то, что. Ладно, сейчас фитинги эти копейки стоят. Поломался там, да, пластмассовый. Получается. Потихонечку пошли.
Такие тут эллинги. Такие оковалки стоят, стальные, морские. Это что-то с чем-то. Когда и у кого до них руки дойдут? И миллионы. Здесь по-хорошему надо делать яхт-клуб. Да. Знаешь, У каждого дома у каждой квартиры причал, пирс. Яхта, да, Что это за район? Как он называется вообще? Нагатино. Нагатино, да? Ага. Ну что, я верчусь? Давай. Что это за булыги? Я так понимаю, на них концы, которые зацепляются. Вон какая там веревка привязана. Что еще может быть? Понтон придет, за них зацепится, так что ли? Они перевернули понтон, потому что вот такой же стоял. Вот его пришвартовывали, здесь делали мясо. А-а. На скольких идем? 3300. Отлично. Что под нами? 3 метра. Что-то воздух Что там замигало? это мигает, это А, вот давление какое-то? нормально, Ага. как выяснилось. Что за мигает? Это нормально. Давление масла. Давление масла. Это Ну, когда это замигало в шлюзе, Да, это было я не знал, то, что это нервно. действительно там обнулить сервисный интервал нужно, да, когда масло меняешь. Я думал, это действительно давление масла. Пришлось заглушить мотором, чтобы постоянно подруливаешь. для уважаемых зрителей поясню. Мигает давление масла, межсервисный интервал прошел. Но мы не такие глупцы, чтобы можно было его обнулить. Но у Александра отсутствует ЧК, с помощью которой, аварийный ЧК, с помощью которой эта вещь обнуляется на обычных. Через компьютер, да? Да, тут надо, получается, что-то, наверное, подсоединять и обнулять. Вот. Поэтому мы, так сказать, в условиях на воде этого не можем сделать. Чеки аварийной остановки здесь нету. А то подумайте, что мы вообще уже далеки от техники. Низко облака.
Да. Вообще погода. Погода вообще на самом деле осенняя, я бы сказал. Далеко уже не летом. Поэтому сейчас будем разогревать гриль. Поясню для зрителей, которые будут смотреть это видео в 2020 году, в 2021. Сейчас август 2019 года, уважаемые. Значит, конец июля и начало августа в 2019 году в московском регионе, ну и по всей европейской части России, скажем так, выдался очень холодным. Сегодняшняя температура утром была у меня, 3 августа сегодня. Ой, 4 августа было плюс 12 градусов. И весь день, ну, плюс 16 максимум было. Ну, хочу сказать, что температура воды сейчас 19 градусов. Да. Но она действительно теплая. Да, да. Ну, по сравнению с воздухом, да, конечно, теплая. Ну, все-таки за июль-то чуть-чуть нагрелась. Но так вот, и причем нет какой-то такой тенденции, что вот завтра будет теплее. А прям такая хорошая северная погода. Как будто мы где-то находимся в Петрозаводске в сентябре, да? Там не было. Не, ну, я тоже, ну, представляю примерно это так. Надо в Астрахань ехать. Там теплее. Нет, надо ехать, Саша. Весь Егонск, где я только что был с семьей. Но об этом позже. Еще раз, куда мы пойдем? Нагатинское спрямление? Спрямление, я не знаю, пойдем, не пойдем. Да смотри как. Ну, давай вокруг острова обойдем. Давай вокруг острова, да. Уж, как говорится, завели. Заодно глянь справа. Улица вот так же, как и рулился в прошлом году. Хотя у нас в прошлом году был крен чуть-чуть, да? То есть его тащило вправо, как будто не был установлен сколько развал. Сейчас вроде управлять комфортно стало. Но единственная скорость, да, вот максимальная 9-10 километров. Но с этим, наверное, уже ничего не сделать, только если второй мотор ставить. Ну или увеличить мощность этого. Ну а что он будет гудеть? Или мощнее Да ставить? не, ну мощнее сотку поставить. Ну, я тебе так скажу, я думаю, что сотку поставить, ну, 2 километра будет комфортно накинуть на него час, не больше. Дальше уже будет гудеть. Получается, сейчас 8, ну, будет, наверное, 10. Не, ну, это тоже прибавка приличная, конечно, идет. Так, на опции. Если ты идешь в центре, да, вот эта прибавка, она значительная. То есть там все ходят где-то примерно 12. Ну, Александр просто за кадром мне рассказывал, они вчера с супругой пошли в центр Москвы и были в шоке от того, какое там движение. В общем, уютный хаусбот там. Движение там, да, там просто такое ощущение, как будто ты вышел в открытое море. Слушай, как будто на телеге вышел на автобан, да? Ну. Вот слив, вот. Ага. Ну, как ты здесь спустишься? О, не, ну слушай, это тут это не слив, да. Нет, ну это спустится просто. Да нет, тут какая-то ступенька. Ну, да не. Не, я через такой точно не проеду. У меня дышло длинное и одноосный прицеп. Он сядет на дышло и все. А просто мы рассуждаем о том, как было бы здорово походить мимо стен древнего Кремля по центральной части Москвы, Москва-реки, но да, но да, ну да, но суть в том, что по шлюзам сюда идти это долго и муторно, а приехать и найти где-то слип, ну вот ищем, но ну от нас, да, с Жуковского получается 3 шлюза до центра. Ну, 3 шлюза по 1,5 часа каждый, да? Ну, по часу. Да. Я, кстати, наконец-таки получил это номер шлюзования для своего. Оказалось, все это просто. Очень Вот. просто, Да. Если кому интересно, пишите в комментариях, я объясню. Просто делается запрос по интернету, отправляется и приходит на почту письмо. Какие? Раз, два, три, Ага. А, ну вон, церковь на этом месте построили.
храм. И это получается, ребятки, территория Южного речного порта перед нами. Небольшое волнение. Вышли мы на широкий простор Москва-реки. Александр облачился в очки. Да. Безопасность превыше всего. Спокойная река. Да, нет. Здесь, кстати говоря, хорошая рыбалка, судаки здесь водятся. Прочие всякие. Если интересно, можно взять удочку порыбачить. Не в этот раз. Не в этот, Да. Друзья, я сейчас вот беру в руки то камеру, то телефон. Сейчас вот с камеры снимаю. У нее и возможность есть приблизить. Иногда интересно посмотреть сблизи. Так, вот здесь мы видим, солнце нам мешает, но вот это огромное такое темнеющее здание, это строят в Коломенском огромный... Коломенское это, подожди, да, это... Метро Коломенское, да, Диснейленд. Короче говоря, будет у нас в Москве тут. Вот сейчас солнце ушло немножко, можно будет увидеть. К нему отдельный мост построили уже. С Южного порта будет дорога идти. В общем, планов громадье. А вон он, метромост. Ну, обычный мост и метромост. Итак, друзья, вот... Да, вот Нагатинское спрямление, в Нагатинский затон идем. Обошли вот этот вот остров. У меня автомобильная реакция такая, есть, когда там чувствительность составляющая нет таких моментов. Да здесь тоже чувствительность есть, просто надо выставить. О, слушай, я не видел тут. Масса у тебя здесь, да? Это масса для якоря, да, то есть предохранитель вот и эти. подъем вверх-вниз. Вот я не видел еще. Все, понял. О, кстати, по поводу пола, ребят, если вы подумали, как и я сначала подумал, что это линолеум, вы ошибаетесь. Это не тяжелый линолеум, это легкий пробковый материал. Напольный такой. Напольная пробка. Все сделано с умом и с расчетом. Суда стоят князь Меньшиков, Санта-Мария и Денис Давыдов. Интересно. Так, ну все, вот мы правый поворот делаем и входим в бухту базового нашего яхт-клуба.
Ну что, я считаю, филигранная парковка просто. Да нет, Что, доской немного цепанули? бывает лучше. Кнехт? Да, ничего страшного. Все. Итак, друзья, наш круиз вокруг острова закончился. Вот, пришвартовались мы, ну, с небольшой проблемкой. А теперь самое приятное. Александр обещался показать мне, как работает гриль. Вот. Пока вода есть, все есть. А. Так, смотрим. Температурка потихонечку растет. Так, а пока что Александр хочет разобраться. Вот сгон такой мы обломали, когда отходили. Ну, слава богу, да. Вот это вот. Таких пластмассовых штук в любом магазине за 200 рублей. На корабле всегда Да. нужен напильник. Ну, Саша, классно, как ты на фоне названия корабля смотришься. Здесь вот вода, все дела. А, подожди, и электричество, да, подключается? Электричество у нас от солнца. А, от солнца. Да и не подключаешься сюда. Нет, Мгм. не можно. Ну, а с другой стороны, да, есть, как говорится. Зачем? Вода-то нужнее. Вода удобна. Да? Ну, удобно, да, что давление как бы это сколько хочешь. И нашли, то есть хотели сюда фонарик вот такого размера, да, сделать, а Мгм. сюда они продавались какие-то маленькие, то есть Мгм. очень неудобно. То есть вот включаешь, О. у тебя подсветка, и как Ну. ночник он используется и потребляет, соответственно, мало. Да, Наш вариант. ребята, супер. Так. Стейк у нас должен получиться вкусный. Речной круиз должен закончиться хорошим ужином. Мясо. Достанем. Какая там у нас температура? Сейчас посмотрим. Так, контролируем температуру. 190, 180. Пока что. Так, надо проконтролировать, ребятки. Ну-ка. А-ха-ха-ха. Вот он, вожделенный кусок мяса. Все, чтобы жар не выходил. Он и так подостыл немножко. Так, ну что, пришел тут. Да, тут сладостный момент. Так, надо вот обязательно посолить после готовности. Сейчас он впитается. С одной стороны поперчить. Слушай, а эти вот грили, они есть поменьше? Ну, вот в диаметре поменьше, чтобы Есть, да. Это, по-моему, сколько у нас? себе на лодку поставить такой. Выносной, знаешь, как делают на маленькие лодки? Выносной такой столик за борт. Да, сейчас надо накрыть его фольгой. Мгм. Так, это тушу, пускай остывает. Он пускай у нас томится. Все, друзья, так. А, вот он, вожделенный момент. И это ж просто красота. Ребятки, вот освещение в кают-компании включено. По-моему, получилось мясо. Давай попробуем. Смотри, какой он прям. Вау. Уважаемые зрители, вы уж нас извините, что процесс слюноотделения вам активировали. Ну и нас поймите, погода нынче прохладная, энергия нужна. После такого довольно-таки активного дня. Слушай, он прям сочный. Да, гриль меня заворожил. Все, будем вкушать. Переходнички. Друзья, ну вы видите, мясо кончилось у нас.
Сразу новые идеи. Да, и сразу за технику. Это, друзья мои, отопитель на газе. Редуктор. Да, редуктор. На 30 Это переходники для трубы. бар. Вот, а это, собственно, сам вот этот вот отопитель. Такие ставят в кемпинге, в автомобильные. Дверь вырезаешь, открывается, регулируется, Супер. перекрывается. 2,5 киловатта вот эта штука. Александр будет ставить. Понизу будут шланги идти в каюты. Вот, а там посмотрим. Должно все получиться здорово. Потому что опыт этого лета подсказывает, что да, отопление вещь далеко не праздная на судне. Хорошая эта печка, да, она не выжигает воздух, и продукты сгорания уходят в сторону. То есть, соответственно, сухой фен получается, Да. и действительно не угоришь. Да. Вот возвращаются с дневного трудового дня туристические кораблики. Вот он сюда швартоваться будет сейчас. Ну и навонял. Друзья, на этом вечер на хаусботе «Надежда» у моего друга Александра закончен. Я надеюсь, мое новое видео вам понравилось. Кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой YouTube канал «Речной паритет». Извиняюсь, если качество видео было немного не такое хорошее. В этот раз я снимал и видеокамерой Sony, и телефоном Samsung. Вот, я об этом сказал в начале, что испытаю камеру у телефона. Вот, ну что, а меня ждет ночной город, дорога домой, километров 30 где-то отсюда. Ну, сегодня воскресенье, поеду против шерсти, дачники навстречу едут. Я думаю, доберусь довольно-таки быстро. Все, до новых встреч на канале. Александр. Всем пока. Все, мы поехали по домам. Счастливо. Друзья, что еще хотел сказать в завершении? Конечно, абсолютно чувства нереальные какие-то испытываешь, находясь вот на воде, в черте города, вот в этой гавани яхт-клуба. И потом буквально минута проходит, выезжаю из территории, и здесь попадаю в круговерть московских дорог, в этот трафик. Это, конечно, прям сознание как-то переворачивает. Обычно, когда вроде как на воде, где-то в глуши, где-то далеко от цивилизации, вот, далеко до дороги ехать, до города. А здесь сразу прям Москва. Все, еду домой.